Здравствуйте, самые лучшие зрители! Меня зовут Полина. Как говорят диетологи, завтрак должен быть как у короля, обед как у принца, ужин как у нищего. У меня так и получается. Утром как король. Захочу – поем, не захочу – не поем. Обед как у принца. Это я ем, это не ем. Зато ужин как у нищего. Ем все подряд. Вот и остается только одна надежда на мое сегодняшнее рукоделие. Конечно же, возьмем тарелку, да побольше, побольше, надо себя любить. И приготовим цветные тряпочки. В качестве основы возьмем кусок крепкой джинсовой ткани. На нее пойдет основная нагрузка. Просто обведем и вырежем контур. И такие же детали вырежем из светло-зеленой ткани. Теперь переходим к свободному рисованию. На листе бумаги обведем контур тарелки. А теперь будем заполнять ее вкусняшками. Самое простое – яичница из 2 яиц и 2 сосиски. Конечно, нарисовать можно все, что угодно. Но как потом это воплотить в жизнь? Теперь смотрите внимательно. Всю картинку мы будем прошивать под углом 45 градусов параллельными строчками. При этом при раскладке ткани надо обязательно учитывать направление долевой нити. И все детали будем вырезать из ткани с учетом этой долевой. Можно отдельно перерисовать каждую деталь, указать направление долевой и уже потом выкраивать из ткани. Но у меня уже глаз наметанный. В красном лоскутке определяем направление долевой нити. Как это сделать? Проще простого. Кусочек тянем в разных направлениях. По долевой нити ткань не тянется. Этот лоскуток укладываем на наш рисунок так, чтобы совпадало направление долевой нитки, обводим и вырезаем по контуру. Я сделала по 3 таких одинаковых детали. По такому же принципу готовим детали из всех остальных тканей: белой, желтой, розовой. Количество деталей смотрите и определяйте сами. Все зависит от тканей, с которыми вы будете работать. Для такой работы лучше брать ткани с простым полотняным переплетением. При этом не обязательно, чтобы они все были одинаковые. У меня белые лоскутки разные, и хлопчатобумажные, и атлас. Приступаем к сборке нашего натюрморта. На джинсовую основу укладываем светло-зеленые детали строго по долевой, затем белые детали. При этом рекомендую на самый низ уложить более плотные ткани, а сверху легкие и сыпучие. Круглые желтые детали тоже учитывайте долевую нитку. Сами смотрите и выстраивайте композицию так, как вам надо. А теперь надо все детали зацепить иголочками. Слоев ткани получается очень много. Давайте посчитаем. Первый слой джинсы, 4 слоя ткани мятного цвета, 4 слоя белой, 2 слоя желтой. Красной ткани было 3 слоя. Розовая тонкая полоска в 1 слой. Но будьте внимательны, она тоже выкраивается не прямо, а с учетом долевой нитки. Поверх заготовки можно водорастворимым маркером обозначить линию стежки. Не обязательно расчерчивать все полотно, достаточно одной линии. Для этого можно воспользоваться угольником или линейкой. На моей самодельной линейке нанесена разметка. Угол 45 градусов. Разворачиваем линейку, чтобы нижний край детали лежал на этой линии, и по линейке очерчиваем линию шва.
Для удобства работы за швейной машинкой воспользуюсь специальной лапкой для параллельных швов. И еще возьму свой самодельный приставной столик. Все это нужно для того, чтобы полотно ровно лежало, края не свисали. Шьем аккуратно, не торопясь. Помним, что у нас просто огромное количество слоев ткани. Длину стежков делаем маленькой, чтобы строчка получилась плотной. При шитье с лапкой для параллельных швов ориентируемся на метки. Это очень удобно. Следите, чтобы ткани и все мелкие детали в процессе работы не смещались. При необходимости их можно поправить иголкой или распарывателем. Еще один момент. Учтите, что потом ткани мы будем резать между швами. Поэтому мелкие детали по краям тоже надо прошить, чтобы они не потерялись. Расстояние между швами получается 1,5 сантиметра. Так прошиваем всю заготовку. Хочешь завтрак в постель? Спи на кухне. После простегивания переворачиваем заготовку на изнаночную сторону и подравниваем края. А теперь остается только обработать их косой бейкой. Для этого конец бейки подгибаем, укладываем лицом к лицу к нашей детали и прошиваем на машинке на расстоянии 5 мм. Бейку укладываем свободно, без натяжения. После этого бейку отгибаем на изнаночную сторону, делаем подгибку. Шов будем прокладывать по лицевой стороне так, чтобы он проходил очень близко к краю отогнутой бейки, а потом спрятался за наплывающей тканью. Лучше всего сначала прошить вручную, иголкой с ниткой, а потом уже проложить строчку на машинке. Для дальнейшей работы вооружитесь очень острым распарывателем, ножницами. Наша задача – разрезать все слои ткани, кроме джинсовой ткани основы. Действуем аккуратно, чтобы не прорезать лишнее. Думаю, теперь вы понимаете, почему в самый низ мы ставили плотную ткань. При разрезании вы ее почувствуете. Не торопитесь сразу захватывать все слои, действуйте постепенно. Как-то на ютубе вышло видео с названием «Зачем на конце распарывателя красный шарик?». То видео набрало кучу просмотров, но автор так внятно и не мог объяснить зачем. Но я расскажу, мне не жалко. Когда вы режете ткань, сначала длинным концом делаете прокол и небольшой надрез, а потом распарывателем разворачиваете так, чтобы красный шарик был внизу, и спокойно работаете. Этот шарик не даст вам проколоть и прорезать нижние ткани. После того, как все слои разрезаны, нашу заготовку надо немного разлохматить, но здесь достаточно просто размять руками. У нас много мелких деталей, и если мы их будем сильно теребить, они могут просто развалиться. В этой технике Синель я уже работала раньше, но шила большие основательные изделия, коврики. А с такой очаровательной салфеткой каждое ваше утро будет радостным и теплым. Ее можно использовать как прихватку, а можно как подставку, ланчмат, под чашку или тарелку. А можно просто повесить на стену в виде украшения. Ой, да я вас умоляю, было бы что, а куда использовать, думаю, каждая хозяйка придумает. Ну все, сытный завтрак – залог хорошего трудового дня. Ест за 4, работает за 7. А для тех, кто на диете, спецпредложение от шеф-повара. Всем приятного аппетита! Подписывайтесь на канал, ставьте классы, пишите комментарии. С вами была Полина. Всем пока-пока и до скорых встреч!